Добрый день, дорогие друзья. Мы всех благодарим э, за то, что вы присоединились к нам на нашу пресс-конференцию, э, которую мы назвали э, с чувством юмора. Почему? Потому что, наверное, все прекрасно помните этот анекдот, когда собирал правитель налоги и говорит, э, а как ведет себя народ? Говорит, народ плачет, но тогда, говорит, еще можно собирать налоги. А когда последний раз спросил, а как ведет себя народ? Говорит, смеется, говорит, все, говорит, собирать с них больше нечего. Ситуация с книгарней Сяева уже вызывает просто смех, потому что поведение властей здесь не подается ни логике, ни закону. Поэтому название с юмором «Коммунальный крокодил наше Сяева проглотил» оно нас и возвращает к тем истокам, которые мы учили по... Мы все росли по сказкам, по аллегориям, по басням, которые давали гораздо больше понимания людям, чем многие издания периодические. Я хотела бы напомнить короткую историю. Вы знаете, что был рейдерский захват книжного магазина «Сяева». Я считаю, что этот магазин, и думаю, что все киевляне считают, это историческая ценность, потому что он существовал только арендно. Это предприятие, которое содержало этот магазин и брало его в аренду более 50 лет. Для нас это была фишка. Для всех, и для гостей, и для киевлян это был магазин, в котором можно было купить новые издания. Это был магазин, отвечающий такой же культуре в Европе. Наверное, каждый видел, находясь в любой европейской столице, что заходя, находясь на центральной площади, на центральной улице любой столицы, Лондона, Праги, любой, вы обязательно увидите книжный магазин. И этот магазин является э, как бы такой карточкой визитной этого города. Здесь можно всегда купить и самые лучшие путеводители, и можно купить обязательно местных лучших авторов, можно купить диски, можно даже если хорошая власть, можно выпить чашечку кофе. Что мы увидели после рейдерского захвата? Нашей с вами будем говорить визитной карточки, нашей исторической ценности, Киевлян, пошли очень долгие суды. Нужно отдать должное присутствующим здесь и правовы, от, право, гражданского захисту, и юридических Через долгие суды, через очень сложные, особенно в нашей судебной системе, препирательства они выиграли дело. Заметьте, для кого они вернули магазин в коммунальную собственность. Благодарность глубокую за выполненную работу, потраченные силы и финансы. Коммунальное предприятие сказало спасибо, вы все свободны, свободны на очень долго. И решило, что э, не нужно продолжать договор аренды, который, в принципе, по законодательству имеют право продолжать э, трудовой коллектив этого предприятия. И что оно делает дальше? Почему мы обратили внимание на слово коммунальный? Одним из форм рейдерства и коррупции нынешней власти является создание коммунальных предприятий. И поверьте, здесь киевская администрация не есть оригинально. Когда-нибудь кто-нибудь может привести пример после распада Советского Союза, чтобы государство было эффективным собственником? Нет. Мы видим, что собственник появляет, аффективный только тот, который отвечает, платит за это налоги и несет какие-то инвестиционные обязательства. Что мы видим через возможность и желание, особенно господина Пузанова, сделать через создание коммунального предприятия на базе этого помещения? Я вам скажу, это продолжение того же рейдерства. Это будет создано коммунальное предприятие которая э, в дальнейшем сделает какой-то долг, после этого идет липовое банкротство, и после этого это э, здание снова переходит в руки тех, которые э, пытались уже раз захватить. Я думаю, что они пошли другим путем. Проиграв суды, они пошли рейдерством через пиджаки э, киевской администрации. И мне бы хотелось, чтобы на этой пресс-конференции мы самое главное постарались добиться, чтобы киевляне поняли. Что сегодня происходит с Сяевым? Почему я об этом говорю? Я очень со многими разговаривала киевлянами, они все считают, что все нормально. Все счастливы, что Ксяева выиграла суд. И считают, что будет снова магазин, снова будет культура, снова будет та историческая точка э, гордости киевлян, где можно будет зайти и купить книгу, провести встречу с писателем и так далее. Mm -hmm. На сегодняшний момент мало кто знает, что коллектив выкинут, договор не продлен, и э, сегодня идет скрытое рейдерство этого предприятия. Я хочу представить участников э, сегодняшней пресс-конференции. У нас сегодня присутствует заступник э, директора книгарни Сяня а, Алла Решетникова, адвокат компании Кригань, э, книгарни Сяева Олег Король. Король. Правильно? Так, так, так. Э, и, теперь, э, ну, Александра Кужель. Президент э, Украинской ассоциации э, выдавцов и книгу распавсюдовичев Александр Афонин. Насколько мне уже сказали, известный писатель и поэт, не стыдно, но вот обязательно теперь вот возьму и прочитаю. Очень хочется. Поэтесса Ирен Раздобудько. Очень приятно. Громадский захисник книгар Несяева Константин Климашенко. И ну, приглашали к голову администрации Александра Попова. И Пузанова и по... приглашали, приглашали но, да? Видите, не дошли. Вчера и была отправлена телефонограмма и факсограмма, зафиксированы входящие номера, зафиксированы номера людей, которые получили и в приемной Пузанова, и в приемной Попова. Более того, на своей пресс-конференции пообещал прийти на нашу пресс-конференцию, господин ну, Пузанов. Может быть, еще он в пути. Да, может, он в пути, пробка, конечно. Да? Ну, да, может подойдет. На троллейбусе. Да, и э, должен был быть э, депутат э, Киевского э, городского совета Александр Бригинец, но так сложились обстоятельства, но у нас с нами присутствует тоже депутат городского совета, член команды Алексей Давиденко. Вот все присутствующие, я, я хотела бы по возможности дать каждому коротко сказать свою точку зрения, и чтобы мы больше возможно времени потратили на ответы журналистам. Еще хочу обратить ваше внимание. Я думаю, что вся общественность Киева, и не только Киева, мы постараемся сейчас подключить общественные организации Украины на защиту предприятия Сяева. Тем более, что это нужно к Евро-2012. Мы должны остаться европейской столицей. Мы не дадим создать коммунальное предприятие, мы не дадим снова украсть то, что принадлежит киевлянам. Как бы вы хотели по

Саме так це тут присутні наші учасники товариства. От 47 років пропрацював Вадим Вікторович Верещак, 37 років Лілія Ісаківна Решетникова, Емілія Іванівна, 35 років. Алла, Алла Яківна Решетнікова. І так, так, це, до речі, пан Пузанов хоче їх представити як рейдерів. Можете на них подивитися. Ось, ось пан Пузанов цих людей називає рейдерами, які начебто щось хочуть відібрати у, комуна... у, у, у Києва. А в дійсності йде відверте знущання над законом, нехтування, свавілля саме з ініціативи юристів КМДА і пана Пузанова. Ну, в бесіді він заявив, що. А ми не будемо дотримуватись вимог статті 764 цивільного кодексу про автоматичне подовження договору оренди, яке на нас розповсюджується, і яке вже є. Його треба тільки визнати цей факт. А тут ну, все одно, що схід сонця не визнається. Ну, сонце зійшло, а ми не будемо цього визнавати. Отака От позиція зараз юридичного відділу і, і Олександра Попова ми вже подаємо, подали позов до, до нього про розповсюдження завідомо недостовірних даних. І про склад засновників вони повідомили дані, які не відповідають дійсності, і про те, що, мовляв, біз... обзивають нас там якийсь бізнес. Це те підприємство яке виграло для них справу і повернуло у комунальну власність правильно сказала пана олександра приміщення книгарні так виявляється ніколи мовляв ці люди не будуть орендувати це 50 років там пробули всі юридичні підстави є закріплене законом право є але ну от є така думка окремої людини що вони не будуть не будуть там орендувати і займатися своєю улюбленою справою і приносити радість і задоволення киянам тепер